Всем привет! Как всегда, перед началом ролика включите субтитры и подпишитесь на канал. Ну и кто хочет поддержать канал, может делать это, перейдя по ссылке в описании. Итак, не так давно закончилось пре-альфа-тестирование в Guild of Guardians. Кто не знает, о чем эта игра, советую для начала посмотреть первую часть. Я там подробно рассказываю об игре. Справа в углу выйдет ссылка на ролик. Мне повезло, я получил доступ к пре-альфа-тестированию. Сразу хочу сказать, это демо-версия, то есть самая первая версия игры. И, конечно же, во многом ограничено. В этом видео я хочу поделиться геймплеем и несколькими фишками, которые я нашел во время тестирования. Сразу скажу, это никакая не реклама игры, поэтому тут только мое мнение от тестирования игры. Итак, для начала нас просят пройти обучение, а именно бегать и бить, ну и также использовать ульту героев. Картинка может немного тормозить, это потому что запись велась на мой телефон. Увы, на время записи ноутбука не было, был только телефон. После того, как прошли обучение, мы переходим в главное меню, где можем увидеть наши команды и более подробнее ознакомиться с героями. Тут мы можем увидеть, к какой стихии относится герой, роль героя, усталость и также уровень героя. Далее идут характеристики героя. Тут мы видим общую силу и остальные характеристики типа здоровье, мана, атака и броня. И еще раз повторюсь, так как это демо-версия, то, конечно же, еще не все характеристики есть. Уверен, в будущем их будет намного больше. Ну и снаряжение. 4 снаряжения для героя. При альфа нам доступны только по одному виду из каждого снаряжения, но они имеют разные характеристики. Итак, грубые сапоги, грубый топор, простой наручник и грубый шлем. Вы видите, после того, как я снарядил, мне удалось увеличить немного силы. Но, как я сказал ранее, они все имеют разные характеристики, и если поискать что-то получше, то можно увеличить больше полезной силы. Ну и также уменьшить. Поэтому тут придется потратить немного времени, чтобы найти лучшие снаряжения для прохождения сложных этапов подземелья. Итак, нужно проделать со всеми. И так нужно проделать со всеми героями. Уверен, в следующих версиях игры мы получим новые снаряжения, также сможем их крафтить для улучшения, но это все в будущем. А сейчас в ускоренном режиме я просто установлю лучшие снаряжения для прохождения подземелья. Итак, в демо-версии нам доступно только первые 2 подземелья. У нас есть энергия, каждый бой минус 200 энергии. Каждый час мы получаем энергию, и энергия копится. Максимально можем накопить до 100 энергии и провести 10 боев в подземелье, после чего придется ждать. То есть вы не можете играть постоянно. Это сделано для баланса, и это очень хорошо. Также есть синергии героев, к примеру, Томоэ и Дюрен дают синергию Восточный рассвет и получают усиление 12% силы крита и 5% бронебойности, а Моракс и Фарах дают синергию защитные духи и усиливают броню на 10%. Там еще много разных синергий есть. Итак, перейдем к геймплею игры, он несложный. У вас есть отряд из 4 героев. Во время прохождения подземелья вы можете менять героев, и остальные 3 будут в автоматическом бою сражаться и использовать ульту. За победу мы получаем случайное снаряжение, а также кристалл, который используется для вызова героев. За 25 кристаллов можно вызвать обычного героя. Жмем и получаем. Героев можно использовать для прохождения этапов, но когда у вас достаточно их, то излишек героев мы используем для слияния и получения более редких героев. С обычных мы получаем редких, далее используем редких, получаем эпических и в конце легендарные. Итак, переходим к слиянию героев. И тут, кстати, есть интересная фишка, которую я заметил, жаль, что поздно. Имея 8 обычных героев, мы можем слить их в одного редкого. Жмем и получаем Рована. Кстати, очень крутой хиллер. Для прохождения этапов без него никак. Спустя несколько дней я подкопил героев и также кристаллы и вызвал достаточное количество героев
Мы снова переходим к слиянию, и тут, используя крутую фишку, а именно слияние 5 одинаковых героев, чтобы получить более редкого. То есть, используя 5 обычных героев, к примеру, Салазар, я получаю редкого Морокса. И так далее, сливаем только одинаковых героев, ведь это экономит вам 3 героя для слияния. Далее, при ускоренном режиме, я использую всех своих обычных героев, чтобы получить более редких. Итак, мы использовали всех обычных героев для слияния, и теперь у нас есть 5 редких. Используем их, чтобы получить одного эпического. Используем 5 Томоэ и получаем одного эпического Дюрен. В общем, всем советую использовать этот крутой метод. И подытожим. Pre-альфа-тест закончился и оставил много позитивных моментов. Конечно, всегда хочется больше и дольше поиграть, но нам придется подождать следующего этапа игры, так как это NFT игра, никак не обойтись без токенов. Я начал играть позже, чем все остальные, это связано с войной в Украине. Жаль, мне не удалось получить легендарного героя. Также я накопил 70 GOG токенов за время тестирования. Это примерно за 8 дней. После эти токены можно будет обменять на реальные деньги. Так как это NFT игра, в самом пике один токен GOG стоил $3. Когда уже игра будет полностью запущена, токены скорее всего пробьют этот максимум. Это будет зависеть от популярности игры. Поэтому советую всем проверить, подписаны ли вы на канал. Если нет, то подписаться. А на этом все. Кому ролик понравился, ставим лайки. Обязательно пишем комментарии, как вам первое впечатление от игры. И самое главное, хочу пожелать всем мирного неба над головой. И всем пока-пока.